Что, блядь, зачем они сюда пришли? Можно вернуться на базу и забить хуй на дурачку, блядь. Пускай тратят свое личное время на то, чтобы попытаться нас вычислить. У нас же есть человек, чьего мужа посадили из-за него. Как ты думаешь, достаточно причины за них? Отлично, блин. Человек есть. Нежный какой? Да, он за мной бежит. Если поймаешь, готов заплатить за каждого сотку. Это мало, 2 сотки минимум. Больше, даже 2 рубля. За живых 2 сотки, за мертвых. Сотка. Мертвые, ну, нахуй не нужно. Быстро А аптечку. я уже до дома почти дошел, лучше дома. Походу один за нашей базой. Давай в лес пойдем, ты пишешь. А как тебе объяснить? Понятно, северная дорога, это поселочная, они за ней, по моей стране, точно, в северной стране. Да, да. Конечно, пойду на восток, значит, ко мне. Кому? Очень не пробивают, против ко мне. Они подавайте, которые с востока на запад, да. Я без них. Надо как-то уходить на базу. Базу не обстреливать не имеет права. За мной много платей, сейчас буду стрелять. Блять, леса такие густые. Сейчас. Я понял. По мне хуй. Кинул ему при... Примерно там же, где и взорвалось. Да. Да, блять, ну ты не понял, что они сделали-то? Долбоёб, я видел, как чел упал. Ты тупой, блядь. Чё? Тут. Они мультфильм не досмотрели и легли спать, или просто легли спать, когда в 300 лежали. Вот всей швали моих критиков, моих завистников, вы думаете, что с человеком, который вот до такой степени точно исследует тему, можно спорить? Вы думаете, что я вас не переиграю? Что я вас не уничтожу? Я вас уничтожу.